приключениями добирались домой и тем не менее закончились эти выходные, вступили в работу. Как настроение? Настроение хорошее, конечно. Вернулись домой, увидели родных, близких. Это очень важно. Вот. Ну, не попали на праздник. Думаю, каждый исправлял ситуацию уже после праздников. Действительно, дорога такая назад получилась немножко не знаю, такая веселая, где-то, где-то и грустная. Вот. Немножко отдохнули. Сейчас уже начинаем последний этап подготовки. Настроение отлично, то, что приехали домой, семьи рядом. Уже легче. И своя база, все свое, все родное. Лично я два дня отсыпался дома, нормально, более-менее восстановился. Переход на искусственное чувствуется. Вам все-таки сегодня дали, насколько можно было заметить, сидящую тренировочку. Да, тренировка сидящая была, но переход чувствуется очень сильно даже на разминке уже ноги подсели. Ну, мы сейчас в таких условиях, слава богу, у нас есть хоть, конечно, будем привыкать тренироваться в таких условиях, которые у нас сейчас есть. Дмитрий Станиславович, начался четвертый этап, последний этап подготовки к сезону. Если можно, поделитесь планами, как команда будет работать, может быть, какие-то контрольные матчи. Ближайшие планы такие у нас. Будем тренироваться или в Манеже, или на поле, если позволит погода. И запланировано две товарищеские игры контрольных. 17 числа с Ингульцом. Хотим сыграть на натуральном поле, но если не получится, то может это будет синтетическое на выезде. В манеж не хочется заходить. И 25-го запланированная игра с Ворсклой, Полтавской. И место встречи тоже сейчас пока еще сложно из-за погодных условий. Поля не готовы пока в Манеже. Я думаю, что с Ингульцом две хорошие игры. Ингулец, Ворскла, два хороших соперника. Будет очень интересно. Но, опять же, первая игра, наверное, точно поле не будет готова на 17 число. Скорее всего, будет в Манеже. Главное, наверное, обойтись без травм, без вот это самое главное, то что манеж, другое покрытие, сцепление. А 25 й надеюсь, уже позволит поля и будем играть с Ворской на хорошем поле. Но отличные спарринги для подготовки к чемпионату, я думаю, самое то. То, что можно было услышать, довольно-таки неплохой это четвертый этап. Там два контрольных матча с хорошими соперниками. Ну, наверное, выходим на финишную прямую перед началом сезона. Интересно будет, как ты считаешь? Да, очень интересно. Я вот узнал, какие у нас игры и с Ингульцом первую игру. Я считаю, исключить те ошибки, которые у нас были, мы достойную игру там показали. И здесь хочется с ними как бы реванш, скажем так, сыграть. И, и, конечно, с Полтавой очень интересно сыграть. Мы знаем, что Иван Литвиненко отправляется в сборную Ю-17. Как вы считаете, это та работа с искать дня повлияла что парня вызвали на, на сборы. Не потеряется ли парень? Это все-таки дебют? Да нет, не потеряется. Не стал бы я слишком преувеличивать и нашу работу. Это все гораздо проще. Проезжал тренер и увидел, как он забил в первой контрольной игре с... Румынским клубом порекомендовал его Олегу Кузнецову, он перезвонил и берет парня на сбор. Для нас это в любом случае здорово. Парень едет на элит-раунд сразу. Ну, это такой большой опыт, посмотреть, как играют ровесники хорошего уровня. И еще три у нас едет в сборную Ю-19. Для нас это действительно хороший знак, для нашей академии, то, что мы правильно работаем то, что игроки уезжают за сборную, это очень важно. И они будут полностью в тренировочном процессе, но играть будут за свои возраста в академии. Ну, для них это более важно, они в том этапе развития, когда им нужна игровая практика, им нужно играть. У нас они, возможно, не будут получать ее в достаточном мере, поэтому мы приняли решение, тренируются они с нами, играют там.